Христос воскрес. А Это самое главное, то, что Он воскрес, и мы находимся здесь, и я нахожусь здесь. То, что Он воскрес в моем сердце, в ваших сердцах, и мы здесь собраны, и мы здесь хотим прославить его, его Господа. И хотел, хотел бы на напоминание сказать вам, что, чтобы мы помнили всегда нашу встречу с Господом, как мы встретились. Кем мы были до Господа? Сал говорит, дышал угрозами и убийством на учеников Господа. Поэтому я хотел бы, чтобы меньше было Сал. И в то же время хотел бы сказать, что если дышат на нас угрозами и убийством, то мы ученики Иисуса Христа, мы добрые люди. Слава Господу за это. Есть и есть лучшее то, что Бог нам приготовил. Поэтому мы в то же время должны другим свидетельствовать, что есть Господь, который изменяет жизни. Он мою жизнь изменил, вашу жизнь изменил. Кого не изменил, пусть Бог поможет, чтобы вы встретились с Господом, чтобы Он изменил вашу жизнь, чтобы вы узнали Божий мир, Божью радость, покой Божий, тяжесть греха снята и надежда и будущность, которую Господь дает. Чтобы мы понимали, что мы временные люди на этой земле. Если только в этой жизни надеемся на Христа, то мы не счастливы в мире. человек. Знаете, я неоднократно бывал на Донбассе, когда еще спортсменом был. Бог меня нашел в спорте. Я в то же время в спорте свидетельствовал. И я неоднократно был в Донецке, в Горловке в Краматорске, еще в каких-то местах я уже не помню. Но сейчас то, что Господь воскрес, я нахожусь вместе с вами, меня братья просили помощи. Чем могу, тебе помогаю. Говорится, большинство только Словом Божьим молитвой, поддержкой, братской. Вот так вот. И знаете, напоминание мне, я был в одно время в Абхазии в 90-м году. Сказочная республика. Природа, море, кажется, все условия были, работа была. И я был в то же время в 2005 году. Это страшно. Дом стоит, другой разбитый. Дом стоит, разбитый. Всесоюзные здравницы, которые находились в Абхазии, полуразбитые. Вот это грех делает. Пусть Бог поможет, чтобы мы не делали, чтобы мы говорили людям о Христе, что Он освобождает, Он дает победу. Чтобы люди не дышали угрозами и убийством. Потому что это просто жалкие и бедные люди, они не знают Господа. Их сатана помрачил на этот вузах держит свои. Они дышат злобой и убийством. И на учеников, и на людей, не зная, что делать. Поэтому я хотел бы помолиться за за страну нашу, за, за, за место, в мы находимся. Господи, Ты все Бог, Ты все Бог. Мы помним, Господи, что Ты сел в нашей жизни, Господь. Мы помним эту встречу, Господь, которую Ты... Мы встретились с Тобой, Ты нам даровал, Господи, покаяние. Ты дал нам прощение, Господи. Ты дал нам оправдание. Ты дал нам божественный Твой мир. Радость и любовь, Господи, к окружающим людям, Господь. Ты дал нам надежду, Ты дал нам будущность, Господи, помоги. Чтобы мы другим людям говорили, Господи, о надежде и будущности, и обращении. Чтобы они не дышали угрозами и убийством, Господи, но чтобы мы понимали, Господь, что есть любовь, есть мир, есть радость, есть покой. Есть надежда и будущность, Господи, которую Ты даешь. Вечный Боже, помоги, чтобы здесь проповедовалось Твое Святое Слово, чтобы люди приходили к Тебе, чтобы обретали надежду и будущность, Господи. Мир с Тобой, вечный Божий, который превыше всякого ума. Господь, мы всегда не, не всегда все сможем в разуму понять, Господи. А ты даешь мир и покой в сердце, Господь мой Бог. Я прошу за эту местность, Господи. Ты видишь, где люди под пулями находятся, Господи, Война война здесь, где экономическая экономика в тяжелом положении, ни одной работ нету, Господи, нету надежды в будущности, Господи. Ты все знаешь, ты держишь все под контролем, Господи. Вечный Боже, ты в моей жизни неоднократно разрушал комфорт, Господи. Я прошу тебя, Господь, помоги. Самое главное, Господь, чтобы люди приходили к тебе, Господи. Если не будут приходить к тебе, не будут другие взгляды, другое мышление. Господи, будут другими глазами смотреть на, на мир и окружающие обстоятельства. Я прошу Тебя, дай, Господи, в этой местности мир. Самое главное, твой божественный мир, Господи. Только ты можешь наполнить, Господи, наше сердце. Прошу тебя, Господи, молю, дай мной людям, которые здесь, братьям и сестрам, которые находятся здесь, живут. Господи, дай им божественный твой мир, Господи, надежду и будущность. Господи, укрепи и помоги во все, Господи. Знаешь нужные проблемы, Господи, скорби, помоги, Господи, в этом всем. Мы разделяем мы тут, мы их это горе, которое здесь, в этой местности, и просим Твоего благословения и Твоего мира во имя Иисуса Христа. Аминь.